Так? Мы рассмотрели, какие меры нужно предпринимать, чтобы выйти с этого положения, а то у вас будет раскол в церкви. Вроде бы они прихожане, вроде бы они ваши лидеры, но у них будут такие мнения, точки зрения разные. Так? Вторая проблема, которой вы будете встречаться, лидеры, это супердуховность. Проблема супердуховности. Люди, которые будут говорить, что думают, что они знают лучше, чем пастора. Они больше вас знают. Вам нужно знать, как с ними поступать. Вам нужно знать, как обходить с этими людьми. А то у вас будут неприятности. Мы тоже рассмотрели, как решить такие проблемы. Следующее. Как это разделение? Объясните. Как неверность коллег, как вы написали себе? Проблема неверности. Есть некоторые люди, бывает часто, что люди, которые... это четвертое? А третье какое? Единство. Проблемы, да. Третье, это философское различие, которое бывает. Каким образом, то есть, вернее, проблемы неверности, да? Первое, доктринальные проблемы. Второе, супердуховности, да? Третье, проблемы неверности. Это третье тогда получается. Неверности или бунта. Проблемы бунта. Так? Четвертое, это философские отличия. Что мы имеем в виду философское отличие? Это когда люди вроде бы согласны с вами в принципе. Нужно проставление? Да, нужно. Люди с вами вроде бы согласны в сути, но они не согласны с вами метода решения. Это поэтому я говорю философские проблемы. То есть не что, а как. Проблема не что делать. Что нам делать? Мы все знаем, что нам делать. А как это делать? Это часто, вы думаете, такая маленькая проблема, но часто разрушает полностью. Я думаю, что у кого-то проблема, что кому-то беспокоит глаз, зрение. И особенно левый глаз. Я думаю, Господь хочет исцелить левый глаз кому-то из нас. Если это вы примете ваше здоровье. Следующий вопрос. Следующая проблема. Предвзятые отношения к другим людям или предрассудки. То есть люди, которые, вы думаете, что он такой, он всегда будет так говорить, он такой. То есть вы заранее предсказываете или предрешаете или судите то, что другой человек собирается делать, хотя он еще не делал. То есть такие бывает часто в группе. Как вам решить это? Мы тоже уже обсудили это. Следующая проблема. Шестой пункт. Хорошо. Следующий пункт. Следующая проблема, которой мы часто встречаемся. Это то, допустим, с одной стороны, есть, мы говорили, предрассудки, да? То есть, допустим, лидерство. Мы говорим о лидерстве. Да? Проблема, которой мы встречаемся в лидерстве. Допустим, команда. Команда, где Наташа Петровна военная. Допустим, команда лидеров. Духовный совет или административный совет. Некоторые люди знают других людей. Что он часто выступает. Или она часто выступает. Я знаю, что он будет говорить. Ну, все, она опять наша. Такая проблема предрассудки мы должны устранять. Чтобы воспитать уважение друг к другу, терпимость друг к другу. Так? Но следующая проблема, которая часто бывает, это коллективы лидера. Если у вас не будет крепкое лидерство или команда, у вас может быть слабая церковь, слабая ячейка. Следующая проблема, которая часто бывает, это то, что некоторые люди в лидерстве или в церкви любят кого-то, чем другого. Любят говорить хорошие слова, прославить, хвалить кого-то. Да, просто не лезть. Допустим, они выделяют. Предпочтение выделяют какие-то людей в ущерб других людей. Слышите меня? Это проблемы, такие тонкие вопросы, проблемы. Но они часто разрушают дух команды. Они часто уничтожают дух коллектива. Они часто тормозят церкви.
То есть ты лидер, самый старший лидер, такой команде людей, и ты видишь такие проблемы за своими за своими людьми, что они любят кого-то выделять. Надо подходить с этим очень разумно. С одной стороны, что тебе надо делать как лидер? С одной стороны, ты не можешь запретить. Вы слышите меня? Ты не можешь запретить людей, что нельзя так выделять кого-то. Всегда будут в коллективе люди, которые более открыты, располагают к себе людей, чем других людей. Вы слышите меня? И к таким людям тянутся. Хочешь, не хочешь. Таким людям тяга есть. Таким людям тяга есть. И поэтому, если ты лидер, и ты начинаешь обижаться и нервничать, потому что кого-то выделяют и кого-то любят, то ты можешь создать уже проблемы. То есть, это может создавать еще другую, ты можешь усугубить ситуацию. Не слышите меня? Что нужно делать? Надо просто учить других людей, надо учить вашу коллективу о том, что это нормально. Не слушайте? Что не ревнуйся, не нервничай, потому что так относится к тому-то. Не бойся того, что кто-то будет более духовный, чем ты, или кто-то будет более популярный, чем ты. Есть некоторые лидеры, которые боятся за свое место. Они не безопасны, они не чувствуют, как я вам сказать, безопасность, а? Да, они начинают чувствовать опасность, когда, кого-то из коллектива, и, допустим, из члена церкви начинают поднимать больше их. Вы помните историю Саула и Давида? То есть люди, женщины, начинают прославлять Давида, и Саул начал переживать. Хотя он сам, это переживание заслужило его падение. Потому что он не понял, он не воспринимал это как норму. Ты тоже как лидер, очень часто в твоей церкви будут люди в твоей группе, или в твоем районе, или в твоей церкви, которые имеют такие свойства быть популярными. То есть люди будут тяготиться к ним больше, чем тебя, даже пастора. Люди будут предпочитать их, чем тебя. Ты должен это принимать пониманием. И ты должен видеть, что слава Богу, что Бог использует кого-то кроме меня. Ты должен воспринимать так, что слава Богу, что это меня разгрузывает, разгружает. И ты должен именно с таким подходом подойти. Если ты начинаешь нервничать, если ты начинаешь обижаться, ты напортишь много чего. Ты напортишь много чего. И это твою позицию не спасет. Когда Саул начал переживать, что женщины пели песни, лучшие песни о Давиде, что он прогнал 10 тысяч, а Саул только 1000. Саул с того дня начал ненавидеть Давида. А потом он начал совершать еще более хуже грех. Он хотел делать убийство, он хотел убить Саула, потому что он не понимал, что ему надо относиться к этому нормально. Второе то, что нам надо будет делать, как лидер, это не учить, что нельзя так относиться, так вы уже поняли это, но учить людей в церкви, чтобы даже когда они когда им, тяготеют к кому-то, так, чтобы они не, при этом, чтобы они не делали соревнования, сравнение. Да, чтобы они не делали сравнение. Вы знаете, члены церкви любят сравнивать. Что, этот пастор более помазанный, чем-то, этот более... Но на самом деле это нехорошо. И нам, как старшие, нужно учить людей, что есть много факторов, которые определяют наши отношения к другим, то есть нашей популярности. Есть много факторов, которые определяют то, что люди тянутся к нам. Допустим, у тебя есть одно призвание. Допустим, естественно, что больше люди тянутся к людям, которые имеют евангельский, помазание евангелиста, чем человеку, который имеет помазание учителя, допустим.
естественно, что люди тянутся больше к человеку, который увещеватель, чем, допустим, служителю, допустим. То есть разные факторы, которые это определяют. Поэтому, если ты будешь на почве этого сравнивать, и если ты будешь позволять сравнение в твоей церкви, это твоя церковь будет плоская церковь. Очень важно, чтобы мне позволили это. Чтобы Библия говорит, кто сравнивает один с другим, неразумный, или как написано. Аминь. То человек этот неразумный. Это 2 Коринфянам, по-моему, 10, 12, по-моему. Сейчас я найду. Да, 10-12, 2 Коринфянам. Ибо мы смеем сопоставлять или сравнивать себя с теми, которые сами себя выставляют. Они измеряют себя самими собой и сравнивают себя с собой неразумно. То есть, люди, которые сравнивают самим собой с друг другом, Библия говорит, что они неразумны. Это неразумно, чтобы люди сравнивали. А мы не без меры хвалиться будем, но по мере удела, какой назначил нам Бог, какую меру, чтобы достигнуть и до нас, и до вас. То есть, неразумно хвалиться. Это просто проявление плоского христианства. Если ты этого не предостережешь в твоей церкви, у тебя будет куча плоских верующих. 1 Коринфянам 3:4. 3:4. Библия говорит, ибо когда один говорит, я Павлов, а другой, я Аполосов, то не плоские ли вы? А также 4 глава 4:1. Итак, каждый должен разуметь нас, как служители Христовы и домостроители тайн Божьей. Мы должны разуметь правильно друг друга. Вы должны тоже учить людей разуметь правильно друг друга. Разуметь все как домостроители Божьи, как служители Божьи. Воспринимать дары Божьи. Благодарить Господа за даров Божьих, а не сравнивать один с другим. Но, во-первых, если просто люди нравятся быть другим, с одним человеком, люди тянутся к кому-то из церкви, это не грех. Мы не должны запретить это. Мы не должны, это говорить, что, проповедовать против этого. Что очень многие проповедники, пасторы разрушают свои церкви из-за этого. Они начинают проповедовать, что, не создавайте кусов, как мы говорим. Не, сборище, как мы... Тусовки, да. Не создавайте тусовки в церкви, что люди начинают создавать тусовки. Я знаю, что какие-то пастор говорит. Что за тусовки у вас там? Это, если им нравится собираться, пускай собираются. Если ты начинаешь нагнетать такое настроение, что тусовки, они начинают обижаться. Им нравится собираться, пускай. Аминь. Не бойся такие явления в твоей церкви. Пускай люди дальше собираются по интересам. Если ты тоже хочешь собирать людей, работай над собой больше. Бог тебе даст помазание, которое потянет людей. Но то, что нужно учить этих людей, это чтобы не сравнивать одни с другим. Это то, что неразумно. Так, следующая проблема, которая часто бывает в лидерстве. Не просто в церкви. Я не говорю просто о проблемах, которые бывают в церкви сейчас. Но я говорю о проблемах, которые бывают в лидерстве. Допустим, духовный совет, то есть административный совет или лидерство района, или кто за вас такое. Проблема, которая бывает еще, это, как вам сказать, проблема борьба за место. То есть люди часто хотят занимать пост какой-то, положение. Как бы борьба за место, или как лучше говорить? Борьба за власть, да. Борьба за милость перед пастором, допустим. Борьба за, благо расположение, быть любимчиков, допустим. У лидера, допустим. То есть борьба за власть. Борьба за сферы влияния. Это довольно большая проблема, я вам скажу. Ты как лидер, ты должен знать, что такая есть. И твоя обязанность, прежде всего, это любить всех. Ровно и одинаково.
любим всех. Ровно и одинаково, прошу прощения. Ровно и одинаковые. Но, если ты как лидер заметил, что кто-то начинает уделить время и внимание на себе, или начинает подчеркивать как его права, есть такие люди. Подчеркивать его права, на то, что у него есть право, его, как я могу еще лучше говорить, синоним. Если человек начинает доказывать его притязание какое-то проявлять, или доказывать то, что ему должно, что я как что-то здесь, то ты как лидер остерегайся от такого человека. Попытайся этого человека от тебя подальше, подальше держать. Потому что мы, в принципе, все слуги и рабы все. Мы не имеем права на что-то претендовать. Вы слышите меня? Мы люди спасены благодатью. Мы люди, которым повезло быть служителями Божьими. Мы смотрим на всякую возможность служить Господу как привилегию. Мы не доказываем, мы не ищем своего, Библия говорит, что не ищите своего. Мы не ищем своего. Поэтому, когда у вас коллективы, лидеры, среди своих лидеров, вы начинаете видеть такие настроения, есть такие, которые начинают намекать вам, что, а почему я не такой, а почему, я должен иметь что-то, я должен чего-то добить. Слушай, это человек неблагодарный. Это человек, он не знает, откуда Бог его вытащил. Никто из нас не заслуживает быть где-то по праву. Вы слышите меня? Если кто-то начинает переживать о его престиже, а я такой, я не могу быть так, я такой, я не могу этого делать, я не могу. То это не человек для твоего лидерства. Я говорил, по-моему, в прошлый раз, или я не говорил, я не помню. Но если у тебя есть лидер, который больше заботится о его положении и о его престиже, чем о работе, о конкретной задаче, которую нужно выполнить, то он не лидер, он не раб. Вы видите, люди, которые так переживают, обычно они не готовы делать любую работу в церкви. Но если у тебя есть кто-то в твоем лидерстве, который не готов служить в любом качестве, это не твой лидер. Не полагайся на такого. У тебя должны быть все лидеры, которые готовы быть даже уборщицей, если надо будет. Которые готовы быть пастором и уборщицей одновременно. Которые готовы быть, как вам сказать, и учителем, и завкафедрой, и сидеть в последнем ряду одновременно. Которые не переживают о своей мастере, которые не ищут своего. У тебя должны быть такие лидеры только. Если какой-то твой лидер говорит, я не могу поднимать стол или стул, я не могу делать ремонт. Это как у меня один администратор был, когда начали церковь, у нас был офис. Офис у нас был такой. И мы нашли офис 14 комнат. И, он администратор, он помог нам найти это место. И, мы объявили в церкви, что, пожалуйста, приходите, давайте будем делать ремонт, будем носить то, что надо. И все носили вещи туда, делали ремонт. И он туда приходил, мы говорим людям, приходи бесплатно делать ремонт. И он приходил туда каждый день и дает указания людям. Чего ты так, давайте сюда, вот мой кабинет, давайте сюда. Как будто он нанял всех людей на работу. Я сам, слушай, я сам по возможности ходил туда и делал ремонт. Я пастор, он администратор. Я сам одел джинсы и делал, очистил окно и пол. Меняли это, как называем? Паркет. А он приходил дипломатом, да.
из костюма и галстук. И говорит, что это будет кабинет. Он говорит, что это не его работа. Когда я ему сказал, что ты делаешь? Ты должен показать пример. Это начало церковь, тем более. У нас не было слишком много, как сейчас. Если сейчас, я могу понять его. Много людей, слава Богу. Но это первое начало церкви. Нам надо было доказать примером всем, что мы служим людям, что мы сначала этим примером показать. Слушай, короче, что я хочу сказать этим? Что если у тебя есть такой лидер, который не готов быть и за кафедром, и внизу, последней скамейки, он не лидер. Он туда случайно попал. Ему надо еще вернуться назад и быть обрезанным. Потому что если ты его будешь держать, он съедит, он скушает все то, что Бог приведет в эту церковь в следующий раз. Вместо чтобы использовать, чтобы спасать людей. У меня еще кое-какие такие есть. Хотя бы один. Я смотрю за него, я пока терплю. Может быть, научишься. Это случайные люди называются. И такие люди никогда Бог не сможет доверять им великое место, высокое место. Ты должен сохранить за собой сердце слуги. Быть готовы делать и почетные работы. И быть готовы делать еще новые работы. Вы слушаете меня? Конечно, я не говорю, что когда тебе надо, допустим, быть на проповеди, ты говоришь, что ты делаешь ремонт. Это безответственность называется. Не об этом я говорю. Или как, или что-то подобное. Но люди, которые часто переживают о своих престижах, а мне сколько будет, а мне что получится от этого, а мне что... То не имеет дела с ними. Не держи в своем лидерстве. Нормальный лидер, настоящий лидер, будет иметь сердце слуги все время. Он рад служить в любом качестве. Он рад служить любому человеку, маленькому или большому. И ему все равно, как ты его назовешь. Проповедником или прихожанином. Пастором или уборщицей. Следующая проблема, которая часто бывает в лидерстве. Это проблема с теми людьми, которые часто переоценивают себя. Они себя думают, что они такие важные. Они думают, я такой крутой уже. Они переоценивают свои возможности, свои способности. Знаешь, есть такие люди. Вы знаете, есть такие люди? Они переоценивают, как ты это понимаешь, пастор? Да. Завышенная самооценка, да. Да, особенно это видно, когда приезжают в другие церкви. Это, как начинать делать, как Лидяю, как Сандей, как-то, оно же ничего не получается. И бывают такие проблемы, мне пришлось отозвать таких двух людей с Ялты срочно, потому что там беда получилась. Как ты это понимаешь, пастор? Повышенную самооценку? Но когда люди, они не могут, я понимаю так, что им не дано это нести. Я не понимаю, что это как копирование какого-то другого. Я понимаю, что он не может эту работу делать, но он ее хочет делать и показывает, а она у него не получается. Я именно так понимаю. Да, он думает слишком о себе, чем ему дано. Амин. Вы знаете, повышение и возвышение идет только от Бога. Если он тебя возвышает, никто тебя не может унизить. Если Бог тебя дает, значит есть там. Короче, то есть не надо действительно производить какие-то, разыгрывать действительно. Не надо пытаться доказывать, что я такой, сильный. Если у меня нет этого, я признаю, что у меня нет этой способности. Я учусь. Аминь. Я учусь. У меня нету, но я буду иметь это. Я учусь. Но не надо того, что ты не есть, выдавать себе, что ты есть такой. Не надо заявлять о себе. Мне не надо делать акробатики, чтобы доказать, что я из Африки. Чтобы барабаны взять и бить и прыгать, говорить, что я
С Африки нас. Я Сандей, я Делажа с Африки. Если я африканец, видно, что я африканец. Мне не надо доказать, что я Сандей. Я прихожу, и видно будет, что я Сандей. Не надо будет. То есть, если люди начинают думать, что если ты имеешь что-то, будет видно, кто ты есть. Аминь. И, братья и сестры, вы как лидеры будете сталкиваться с людьми, которые слишком много будут говорить о себе. Вот ты меня не знаешь, дорогой. Я такой Бог меня так использовал, я так делал век на сколько бесов, сколько людей получили. Конечно, я не хвалюсь, конечно, не я, конечно, Дух Святой меня использовал. Конечно, но они начинают говорить слишком много. Слушай, ты как лидер не позволь таким людям вести тебя в заблуждение. Аминь. Не позволь таким людям тебя вести в заблуждение. Ты увидишь его. Каждое дерево определяется по своим плодам. Если ты есть яблоня, надо только подождать 2 сезона. Я увижу у тебя яблоко или нет. Тогда я буду знать, что ты яблоня. Если ты не есть яблоня, все равно мы увидим, потому что апельсины там выйдут. Не яблоня. Не яблоки. Аминь. То есть, очень многие пастыря ошибаются. То, что они начинают вставлять людей в власти, место руководства, доверяя их артистическим этим выступлениям, доверяя их, то, как они себя показали или выдвигались. То есть, вам не надо просто воспринимать людей за то, как они себя воспринимают. Вам нужно просто смотреть за ними, смотреть за их жизнь, видеть их плод, и потом поставить их, потому что вы уже видите. Вы знаете, очень тоже, это урок тоже важно для каждого из нас. Я и ты не должны преувеличивать свое служение. Если мы будем преувеличивать свои способности, то нам потом будет стыдно, когда другие не увидят эти способности в нас. Вы слышите меня? Нам потом будет неудобно перед другими людьми, потому что они не увидят, не подтвердится то, что мы говорим. И есть другая проблема тоже, конечно, когда лидер сам старается, как вам сказать, как бы натолкать других людей на то, что они не есть. И говорить им, что ты такой, ты можешь, ты такой, а он не есть такой. Он говорит, что нет, ты такой, ты пророк, давай, пророчествуй, ты, конечно, это самое, а он не есть такой. Ты можешь нас совершить такой. То дайте людям выявиться, посмотрите на то, что есть у них. Это может быть проблема. Потому что ты начинаешь давать им больше работу, чем они могут выполнить. Ты начинаешь давать им поручения, а потом все работы у тебя будут тормозиться. Все служения будут тормозиться. Ты просто видишь, что ничего не идет. Потому что ты доверяешь большие работы, люди, которые не способны нести маленькие. Следующая проблема, которая бывает, это проблема, как мы называем, которая бывает, когда мы слишком много полагаемся на человека, на лидеров. Часто это бывает так. То есть, когда мы слишком много полагаемся на кого-то, а потом это не оправдывается, это надежда не оправдывается. Излишнее, даже недоверие, а ставку делать на человека, а не на Бога. Часто это бывает в отношении к пасторам, старшим лидерам. Допустим, кто-то скажет, я знаю, что если пастор что-то скажет, но я не Бог. Если ты думаешь, я не Бог, я не совершенен. Я могу говорить, иногда даже забыть и не сделать, допустим. Я могу молиться, и Бог не ответит. Я могу молиться, и человек не исцелится, допустим. То есть иногда бывает так, излишняя надежда, да? Или упование на человека. Излишнее упование на человека, которое часто заканчивается
разочарование. И часто тоже прибывает с пасторами или с лидерами, что они тоже излишне полагаются и надеются на их людей. А потом, когда эти люди не могут делать то, что они ожидают от них, они начинают обижаться на них. Они начинают разочароваться. Не надо излишнее доверие, не надо излишней надежды полагаться на человека. Лучше верить Богу, человеку, конечно, но все надеяться на Бога. Все отдать Богу. Аминь. Лучше, конечно, я не знаю, хорошо доверять человеку, но все лучше отдать все в руки Божьи. Аминь. Допустим, старший пастор, он не может быть лишним, он не может лично исполнить нужду каждого члена церкви. Как бы ему не хотелось. У него просто не получится. И старший пастор, или он не может тоже, или лидер, не может уделить его время одному члену. Потому что другие будут страдать. То есть, поэтому, если ты будешь полагаться лично на своего лидера или на кого-то, это может потом обернуться разочарованием. Значит, Деяния апостолов 2:42. Деяния апостолов 2:42 и 47 стихи. И они постоянно пребывали в учении апостолов, в общении и преломлении хлеба и в молитвах. То, что здесь было, это то, что все вместе, коллективно пребывали в учении апостолов. Их надежда была на слово. Их надежда была в молитве. Их надежда была в общее общение все. То есть не на конкретной личности. Но эпицентром стал Бог, общение с Богом. Но старание познать Бога. Он был вся надежда, их упование, их молитва. Общение все вместе. Не на какая-то личность. И учение. Да, тогда не страшно, даже если кто-то пара. 47 стих тут говорит: хваля Бога и находясь в любви у всего народа, Господь же ежедневно прилагал спасаемых к церкви. То есть Бог продолжает свою работу, и они имели авторитет, когда они хвалили Бога и надеялись на Него. То есть не ожидай от твоих лидеров или от людей в церкви, что все люди будут твоими Ионасафатом, или как его зовут? Ионафаном. Ионафан, хорошо, когда у тебя есть один Ионафан, но не думай, что все люди будут тебя вручать. Ионафан для тебя. Люди будут доверены тебе, ты можешь полагаться на всех, так, как Ионафан. Давид на Ионафана. Не все будут так, кто-то тебя будет подводить. И не позволяй тебе разбить твою веру. Не позволяй уничтожить тебя. Кто-то не сделает то, что ты будешь думать о нем. Кто-то подведет тебя. То есть, да, бывает Ионафаны, но не все сразу подряд. Не думай, что все люди в церкви совершенны. Это тебя спасет от многих больших разочарований. Аминь. Допустим, я знаю, однажды я сказал кому-то из нас, я не назову эту фамилию, об одном пасторе, об одном друге в Киеве здесь, который упал в грех с женщиной. И я просто делил это с одним лидером из нашей церкви. Просто он знает этого человека. Просто чтобы сказать, что милость Божья есть. Этот человек упал, Бог простил, и он двигается дальше в служении. И я просто делил это с этим человеком, что это человек, посмотри, и когда он или она услышала, что я говорил, дьявол начал искушать, как это он мог упасть такой? Если он упал, и Бог его простил, он все равно продвигается вперед, может быть ничего страшного, если я тоже упаду таким образом. Не если я упаду, конечно. Дьявол же знает, как он атакует. Если я тоже сделал то же самое, Бог тоже мне простит. Почему я это говорю? То есть, мы должны строить наши веры и надежду на то. Потому что если что-то случится с этим человеком, дьявол имеет очень хороший повод, чтобы тебя разоблачить и, просто снизить и издеваться над тобой. Аминь. Следующее.
Проблема, которая часто бывает тоже в церкви, и среди лидеров, это то проблема, когда люди, некоторые из людей или из лидеры церкви начинают обходить или игнорировать принципы церкви, на которой эта церковь построена. То есть, когда истины, основные истины, на которые церковь построена, люди начинают обходить ее. Почему у вас все 11? По-моему, это 10 пункт. 10, да? Хорошо, у вас. Но ничего. 10, короче. То есть, когда, допустим, истины какие-то, знаете, каждая церковь должна быть построена на основные истины. Или стандарты, или видения. Если кто-нибудь из лидеров или из церкви начинает игнорировать эти видения, эти основные пункты, эти основные истины, это разрушает доверие, это разрушает сотрудничество, это разрушает дружбу, это ослабливает церковь. То есть в церкви должны быть свои ценности. В церкви должны быть свои основные истины, доктринальные базы. Если вы будете ради себя, или если какие-то лидеры будут ради себя обходить некоторые или изменять некоторые принципы церкви, это может портить. Особенно в нашей ситуации, когда у нас разные церкви, особенно в одном городе, у нас одна церковь, да, церковь Слова Веры, и разные пастыря, и разных местах. Мы все вышли с одной корни, с одного источника. Если мы все начинаем делать свою политику, потому что у меня независимость, потому что никто меня не контролирует. Если мы начинаем вести как вопреки той истине, которую мы уже учили, базовой церкви, которая является нашим фундаментом, мы делаем себе очень много вреда в будущем. Мы разрушаем основы вековые. Мы не призваны разрушать основы вековые. Мы призваны созидать, восстановить основы вековые. Есть приоритеты для церкви любой, есть истины для церкви любой, есть фундаменты, базовые истины для церкви. И очень важно, чтобы все лидеры это признавали, и чтобы все ходили в этом единственном истине. Все, чтобы не было противоречия. Тогда вся церковь будет всегда в одном духе и в согласии. Аминь. Допустим, на годовщине, у нас общая годовщина была. Я сказал, чтобы были прославления из всей церкви. Оказывается, только из Харьковский были хор. А остальные только последние дни послали людей туда. Это не способствует, допустим, отношения нормальные, утверждения, столбы, на которые церковь строит. Очень важно, чтобы мы знали фундаменты наши, любви, отношения, доверие, святость. Все то, что Бог дает нам, как основные фундаменты, очень важно, чтобы мы держали за ними. И это укрепит нашу церковь и наши взаимоотношения. То это основные проблемы, которые я могу сейчас назвать. Их много, наверное, больше. Но я говорю основные проблемы, с которыми люди встречаются, как лидер. Поэтому, как лидер, братья и сестры, вы должны знать, как вам решить такие проблемы. Что вам делать, допустим, когда люди, ваши лидеры, начинают делать вещи, как вы полагали основные истины. Поэтому вы должны всегда возвращаться к вашим призваниям, к чему вы призваны. Допустим, мы всегда говорим в этой церкви, что наша церковь миссионерская. Мы всегда говорим, что мы будем евангелизировать Украину, СНГ, Китай. Мы всегда подчеркиваем ту основную вещь, к чему Бог нас призвал. То есть всегда очень важно, чтобы всегда давать людям знать. Всегда давать людям знать. Просто учить. Учение уделяет невежество. Библия говорит, познайте истину, истина сделает вас свободными. Очень важно, чтобы всегда церковь знала, на чем она стоит. Аминь.
Это 10 таких пунктов, которые я бы хотел дать лидерам и пасторам. Это основные проблемы, с которыми мы будем с вами сталкиваться в процессе лидерства, с нашими лидерами, если мы хотим вести действительно церковь или служение. Вам нужно изучать эти вопросы, и вам нужно углубляться в них, чтобы это уже стало нормально в вас реагировать правильно, когда такие ситуации возникают. Особенно первые 5. Давайте встанем. Вы, конечно, видите разницу между пасторским школом и и школа подготовка миссионеров, служителей. Разница заключается в том, что там больше духовное учение и так далее. А здесь больше организационное, управленческое, как строить, практически, да. Здесь больше практическое учение, как практически разрешить ситуации. Там больше духовное такое, теоретическое, но здесь практически, как строить церковь. Давайте поднимем наши голоса и наши сердца перед Богом. Господь, дай нам мудрость, дай нам способность. О, Господь, мы нуждаемся в Тебе. Шалама, Рама, Саяндая. Господь. Мы просим, Господь, чтобы Твой Дух вел нас руководство, мудрое руководство. Во имя Иисуса Христа, будь прославлен и возвеличен. Именем Иисуса Христа. Аминь. Ну что ж, будьте благословенны.